Всем ассаламу алейкум, добрый день! Я рад вас приветствовать с поселка Эльбруски, где мы, культурный центр Алан, сегодня посадим 65 деревьев в честь возрождения карачаево-балкарского народа. Тауча! Карачай Хобан başlanadımında Üç yüzünden akkan üç sudan Karacay halkını yerdi ata jurtu Kar jurtla kuruzu uçkulan. Наурус, как вы считаете, насколько важны такие мероприятия для нашего народа? Мы вместе, сообща, решили посадить 65 деревьев. Это памяти 65-летию возрождения карачаевского народа. И я считаю, что дальше эти деревья будут и подчеркивать красоту нашего края, и приносить пользу тем, что голодный может взять, покушать, утолить свой голод. А нам будет приятно, когда будем проезжать отсюда, будем видеть, что эти деревья растут, эти деревья цветут, и будет гордость. Я скажу так, надо проводить почаще такие мероприятия и почаще именно связывать их со знаковыми датами, как нынешняя дата 65, возвращения карачаевского народа на историческую родину. Этот послужит только во благо сохранения именно исторической памяти. Они очень ценные для нашего народа. Это мероприятие символизирует возрождение. Саженец – это жизнь, поэтому это символизирует, что наш народ не убить, мы всегда будем возрождаться. И приобщает молодежь к исторической памяти. Это не должны забывать никто. Безусловно, такие мероприятия являются собой объединяющий фактор. Среди молодежи такие акции нужно проводить. А тем более посадить дерево – это святое дело. Каждый мужчина должен посадить дерево, вырастить сына и построить дом. Урок анатомии от Алан Ставрополь представляет. Вашему вниманию представляется жировая сетка, из которой делают печень в жировой сетке. Дальше это почки. Дальше это легкие вместе с печенью, из которой делают печень в жировой сетке. Каким должен быть современный карачаевец-балкарец? Вот ответь как представитель. Мне кажется, можно нас представить и с нас все списать. Тебя и меня? Да, ну можно. Можно же так, нет? Можно. Берите пример, пацаны. В общем, я считаю, что в первую очередь это богобоязненность. Я считаю, что если есть богобоязненность в человеке, то и все присущие правильные качества в человеке будут присутствовать. И последний вопрос. Любимая карачаевская пословица и почему именно она? Беру. Беру? Так, нет, работа. Беру. Иш беру тюльду чегетке хачмас. А как это переводится? Работа не волк, лес не убежит. Это вот русские перевели с карачаевского, а теперь во все хвастаются, я так считаю.
Басқа тілге ұлы баға беріп сөйлешме, жұртыңа да ұлы көллі болып күрешме. Ауышсаң да асыр арлап туған еліңде, ұзатланы ұнытмайын қаты тұт есіңде. Жыл тіліңі, жай дініңі, қош имеда қарт күніңі, діні біз түз, тілі біз бай, терті затны еліме жай. Біл тіліңі, жай дініңі, бетіңі шығар, үлгі болсаң игілік. Как вы считаете, каким должен быть карачаевец-балкарец в 21 веке? Карачаевец-балкарец должен оставаться прежде всего мужчиной, должен быть отцом, должен быть сыном. И все эти черты должны быть сопровождающиеся словом «прекрасный», то есть «самый лучший». Идеальный образ, конечно, кавказца, он, конечно, сложно его сейчас описать в нынешних современных условиях, но он прежде всего должен быть благородным, честным и мужественным. Каждый карачаевец и балкарец должен знать и помнить свои обычаи, традиции, и не только знать и помнить, но и приумножить также их, и быть полезен друг другу и всем, кто находится рядом. О том, что мы должны быть традиционалистами, придерживаться своих исконных национальных традиций, обычаев, быть, не побоюсь этого слова, даже мы должны быть толерантными. В нынешнее время, геополитическая ситуация, все нас подталкивает к тому, что мы должны быть толерантными, но ни в коем случае не принижать тем самым свое собственное достоинство, достоинство собственного народа. Халқны аслан күллі баласы, аунамысны ойылмаслық қаласы, қарне түрлі қазадан да. Что ты двоюродный, да, получается? Да. Двоюродный брат Заура Лайпанова. Каково это быть кровным родственником Заура? Вот попадаешь на вот такие прекрасные мероприятия, работаешь во благо нашего народа. Ваша любимая пословица на карачаевском языке? Жете алмаған жер тырнайды. Это касается тех людей, которые не могут достигнуть тех успехов, которые достигнуты другими людьми. И самое главное, мы должны быть в стороне от зависти. Моя любимая пословица звучит так: «Бил телине, джай денине». В этом предложении очень большой смысл. И я бы хотел перевести. Бил телине — это значит знай свой язык, джай денине — распространяй свою религию. Ишлемеген тишлемес. Почему? Потому что с детства приучали к труду. Я рос с дедушками, бабушками, причем с отцовской, с материнской стороны. А это оставляет своеобразный отпечаток любви к работе. Моя любимая карачаевская пословица, она связана со справедливостью, и к этому мероприятию она имеет непосредственное отношение. Түзлүк түзде калмайды. Это значит, справедливость всегда восторжествует. Ибрагим, расскажи нам, что ты готовишь? Я готовлю шурпачок карачаевский на древесных углях, на костре, на природе, на свежем воздухе. Я думаю, что все будет замечательно. Еще круассанину взять, так, на нем сырочек, на нем маслице, еще круассаны обжарить с 200. Может, похвастаешься нам своим аппетитным шедевром? Так было, Хоу. Чё? На это был расчет. А можете достать не комик, а... Омравчук? Да, там... Или они... Попрошу обратить ваше внимание, что... Или они еще не готовы. 2 чолпучук. Один для этчик, другой для кёмикчик. Вытащи вот. Какой? Вот Егичик? тот. Да, сейчас Пожалуйста. вот. Опа, сейчас будем дегустировать. Масяне Омравчук. Чаппа жараган.
Как Как нормально средний. Как же это среднестатистически? Не, без шуток, очень вкусно, питательно, полезно. Не, серьезно, без шуток. Ибрагим, машаллах. Экологически чистый. Когда будет какая-то свадьба, Ибрагима в дом не пускайте, пусть сидит во дворе, готовит мясо. Как произошло? Карачайны кадау ташын таудан урган салкын аяз сыйлайды. Деу карчаны бөгөк жашын күлкесинен өгерликке сайлайды. Бир жарлын үзме яшын тау миллетим кыйыны була жашайды. Ол күзледе да туткан башын уясына кайткан кушка ошайды. Көре жерни суық кышын малчы коюн дуарында курайды. На связи Узденов Рамазан. Все знают этого бородатого блогера. Рамазан, ты впервые был сегодня на нашем Алан-Ставропольском мероприятии. Какие впечатления? Могу сказать только машаллах. И тем, с каким смыслом мероприятие, к чему было приурочено, как оно прошло, и ваш состав, ваш подход к делу, машаллах, это очень сильно радует. И тем более, находясь там, в Ставрополе, за пределами республики, надеюсь, что ваша вот эта работа будет вокруг себя сплачивать нашу молодежь карачаево-балкарскую и будет помогать им чувствовать себя все-таки как у себя дома и не забывать свои корни, традиции и обычаи. Спасибо вам за вашу работу. И когда будет готов нужно... Шучу. Любимая пословица на карачаевском языке и почему именно она? Пословиц много, не знаю. Самая такая топовая. Самая топовая, не знаю, бирликте, терелик, наверное. Единстве наша сила. Как тебе погода? Четко. Что мне снег, что мне зной, когда хищки рядом со мной. Patomak deydi. At slova patom. То есть bizni ata-babalarımızdan ol patomları biz. Biz endi madarımıza göre, bolumuza göre kakta tarixni, tilni, adetni, ulu küçe, jaş kız alaydatını saklarga küreşebiz. Даже saatda bayak hem jaşlar bir janna, kızlar bir janna sirel balay tuturganımız, ol da adetke kelişken zatты. Kadam birinci ulu tepsini açadı, hem katka siberemiz, Allah zatlarını bir sakrantileri küreşebiz. Biz ol patomnu, vay daracasını tutarak küreşebiz. No anı daracasını tutkanla kalmay, bizden sonra patomga, ol adetini, namusunu, sıyını, tarixini, hem tilini, dinini arı bergi kerek biz. Anı beri çekesi biz, tüz adamla bora kerek biz. Ne desek, Karaçay millette, Malkar millette ata balasını sözle üretmeyedi. Kalam tüyigi bol, allay bol, bullay bol, aman etme zat demegendi. Kesi ülgü bol kalgandı. Ola üst gelgen bala kesi karab, anlap baran bu onu, sebebi onu güçlü anlaydı. Sonra o sebepten biz bizni allımızda boğanlandı, patomları boğança. Kes bizden sonra da patomlu tüz sformировать керек biz. Ну вот и все, друзья, подошло к концу наше, реально по факту топовое и максимально полезное мероприятие. И в конце хотелось бы сказать, давайте сохранять нашу культуру, придерживаться наших традиций, следовать нашей религии и просто быть такими же четкими, как Алан Ставрополь.